Россия начинает вывод войск. Откуда и почему? Путин назначает встречу с Зеленскому, но ставит ультиматум. Что в списке его условий? Эрдоган показательно унижает Макрона. Дело дошло до открытого противостояния. Что случилось? Если не хватит пушечного мяса в российской глубинке, подключат белорусских школьников. Что меняется в системе образования? Начинаются очень тяжелые дни. Что имел в виду премьер-министр и кого это коснется? Как получить золото из свинца, обстрел пассажирского автобуса и многое другое. Самые важные и срочные новости, эксклюзивные подробности. Вы смотрите новостной выпуск «Нехта» оперативно о событиях в России, Украине и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, не забывайте оставлять комментарии и не забывайте подписываться на каналы. Все это очень несложно. Поехали. 9 человек погибли, еще 7 получили ранения. Среди жертв в основном женщины пенсионного возраста. Всего 9 погибших. Кровавая атака произошла под Белопольем. Российский дрон «Камикадзе Ланцет» ударил по эвакуационному автобусу, который вывозил мирных жителей из зоны опасности. Нацполиция и Сумская областная военная администрация подчеркивают, это не случайный удар, а осознанное преступление. Удар по гражданскому автобусу был нанесен с ведома и по наводке разведывательного БПЛА. Это грубое нарушение норм международного гуманитарного права. Путин готов встретиться с Зеленским, но есть несколько условий. Естественно, он не сказал об этом сам, а передал через усатого глашатая. Говорит, все возможно, но договариваться надо не со мной сначала, а с моими надувными героями. Такая встреча, как результат работы делегаций двух сторон, при достижении определенных договоренностей этих делегаций, возможно. Считаем ее возможным, но именно как результат работы и про достижение определенных результатов в виде договоренности двух сторон. Также спикер Путина говорит, что речи о заменах в составе делегации не ведется, и Россия передаст Украине список условий для прекращения огня. Интересно, какие это будут условия? Парочку мы знаем. Выведение войск из территорий, которые РФ вдруг решила называть своими, и это подтвердили еще накануне российские пропагандисты. Если прямо сейчас, в ближайшее время, не будут признаны 4 новых российских региона, то в следующий раз будет уже 6 регионов. Эта фраза внутри звучала, можем это подтвердить со ссылкой на наши достоверные источники, близкие к переговорному процессу. Ну а еще это отказ от курса в НАТО и уменьшение численности армии. Что может быть еще в этом списке? Давайте ваши предложения в комментариях. Интересно, вдруг именно вы угадаете, а может быть вы знаете. Оккупанты открыто признают, что не справляются. Как показывают свежие данные от местного сопротивления, Россия лихорадочно вывозит военную технику из Севастополя. База почти пуста. Об этом сообщают партизанское движение «Атеш» у себя в телеграм-канале. Территория почти пуста, остались лишь остатки техники, а значительная ее часть была вывезена. На месте остались гражданские женщины и старики, которые занимаются уборкой. Судя по фотографиям, военной техники почти нет. Лишь несколько новых ГАЗов и КАМАЗов, военных также немного. По оценкам движения, техника срочно перебрасывается на фронт, настолько острая нехватка у РФ с вооружением. Все зафиксированные данные уже переданы силам обороны Украины для анализа и, возможно, для будущих ударов по логистике оккупантов. Трамп собирается учиться у Зеленского. Правда, все это в не совсем приемлемом для украинского лидера свете. Президент США заявил, что не считает Владимира Путина главной преградой на пути к миру. В новом интервью телеканалу Fox News он обвинил в этом Владимира Зеленского. Отвечая на прямой вопрос, мешает ли Путин заключению мира, Трамп ушел от критики. Вместо этого он снова сместил акцент на Украину, заявив, цитирую, «У Зеленского нет козырей, и это правда». Я думаю, он лучший продавец в мире. Гораздо лучше меня. Зеленский приезжает в Вашингтон и уезжает со 100 миллиардами. Каждый раз 100 миллиардов, 100 миллиардов.
Сейчас его возможности сократились. Недавно он получил всего 60 миллиардов. Мы ведь не просто отправляем чеки. Обычно мы не отправляем технику. Мы просто не раздаем деньги направо и налево. Так где же они? Европа много пострадала от этого. Они тоже потратили кучу денег, 100 миллиардов, а мы 350 миллиардов. Еще он рассказал, что недавно у него был довольно тяжелый разговор с украинским президентом и что, цитирую, Зеленский не облегчал дело. Конец цитаты. Хотя журналист напомнил Трампу его же пост в соцсети Truth Social с обращением к Путину «Владимир, остановись», Трамп и здесь не стал критиковать российского диктатора. Напротив, сказал, что Путин, по его мнению, устал от войны и хочет переговоров. На фоне продолжающихся ударов по украинским городам, атак на мирное население, такое заявление от американского лидера может слегка удивлять. Но мнение Трампа часто меняется, давайте ждать. Ну а пока ждем, напишите, как вы думаете, почему Трамп так часто меняет мнение о том, кто на самом деле в ответе за эту войну. Тяжелые дни настают. Об этом после разговора с Трампом заявил польский премьер-министр. Говорит, россияне фактически сорвали переговоры в Стамбуле и отказались от прекращения огня. Мы не скрываем, что позицию России трудно назвать хоть сколько-нибудь конструктивной. Нас, скорее всего, ждут по-прежнему очень тяжелые дни. Напомню, Москва выдвинула такие условия, которые были неприемлемы не только для Киева, но и для всех союзников. Об этом заявили практически каждый из членов так называемой «пятерки» – Польша, Германия, Франция, Украина и Британия после разговора с американским президентом. Американские войска покинут Европу. Европейские союзники в шоке. Кто может занять опустевшие базы? Как быть с безопасностью всего континента? Переговоры должны начаться в конце года. Уже несколько десятков лет Штаты хотят сократить свое военное присутствие на континенте. Теперь, похоже, это и произойдет. Обсуждать все будут в структуре НАТО, чтобы избежать брешей в безопасности. Но никаких решений официально еще не принято. Это точно произойдет уже после саммита позже. В этом году мы начнем эти переговоры. Все наши союзники готовы к этому. Желание США сократить войска в Европе существует уже более 30 лет, и президент Трамп просто сказал: «Хватит, это случится, и случится сейчас». Все будет происходить упорядоченно. Но у нас больше нет терпения мириться с затягиванием процесса. Нам просто нужно проработать практические последствия. Но Уитакер заявляет, США из Альянса не выходит, Америка остается в НАТО, мы остаемся другом и союзником, говорит посол. В то же время он жестко предостерегает ЕС от вытеснения американских оборонных компаний с европейского рынка. По мнению Вашингтона, такая политика подорвет совместимость сил НАТО, замедлит перевооружение и сделает европейскую оборону дороже и слабее. Битва Макрона с Эрдоганом. Президент Турции устроил Макрону своеобразную потасовку. Попытки доказать, кто тут альфа или показательный контроль. Внимательные зрители заметили одну необычную сцену во время саммита в Албании. Президент Турции схватил своего французского коллегу за палец и удерживал дольше, чем это позволяет дипломатический протокол. Мы постарались разобраться в том, что это может означать, если все сделано намеренно. Эксперты по арабскому и мусульманскому этикету называют такой жест жестом намеренного доминирования, но не агрессивного, скорее снисходительного контроля. Эрдоган будто бы говорит: «Ты пока здесь по моей воле». Контакт символически неравный. Макрон протягивает руку открыто, ожидая нормального рукопожатия, но Эрдоган не отвечает зеркально. Он перехватывает и удерживает пальцы, как бы подчеркивая: «Ты не на равных». А как думаете вы? Напишите нам в комментарии, как вы видите этот флегматичный, но показательный поединок. Дерзкий побег из тюрьмы. 10 заключенных сбежали из исправительного центра. Среди них обвиняемые в убийствах и других тяжких преступлениях. Как сообщает Reuters, все произошло ночью. Заключенные, которым от 19 до 42 лет, буквально выломали раздвижные двери камеры, вырвали умывальник и унитаз, чтобы пробить дыру в стене. Через грузовую рампу они вышли наружу и перелезли через забор, скрылись по шоссе. Наша приоритетная задача, несмотря ни на что, задержать этих людей. Так что можете спокойно наслаждаться завтрашними выпускными, сходить на ужин, заниматься обычными делами. Но мы просим вас быть внимательными. Если вам что-то покажется странным, позвоните нам. Иногда люди думают: а вдруг я ошибаюсь? Зачем звонить в 911? Но ведь вдруг вы правы.
Часть беглецов до сих пор на свободе. Полиция Нового Орлеана развернула масштабную спецоперацию. Камеры видеонаблюдения засняли, как группа уходит в ночь, как в кино, только с очень реальными последствиями. Кроме того, на стенах камеры беглецы оставили послание: «Это было так легко, лол, и мы невиновны». Полиция узнала о побеге только через 2 часа после его обнаружения во время утреннего пересчета. Из-за угрозы жертвам преступлений, которые совершили беглецы, уже проводится эвакуация. Как минимум одну семью пришлось срочно вывозить из дома. Трутни и кастраты. В очередной скандал попал поп Ткачев из РПЦ. Фактически он подтверждает фразу «не рожал ни мужик». Ты что, не знаешь женщину? Ты что, никогда с женщиной не был близок за 40 лет своей жизни? А если у тебя было много, почему ни одну женщину ты не сделал женой своей? Почему никто из них не родил тебе никого? Почему ты не взял за них ответственность? Почему ты не стал отцом и мужем? Ты просто спал с ними и жил как трутень. Есть такие люди? Это вот государство может стигматизировать таких людей. Дожил, блин, ё-моё, до 45, и детей не родил. А что ты делаешь? Что, кастрат, что ли, или что такое? Или ты больной, принеси справку. Белорусских школьников будут учить воевать. С 2026 года всех учеников 10 классов в Беларуси обяжут проходить 10-дневные учебно-полевые сборы. Ранее такой формат применялся только к кадетам и суворовцам, теперь военная практика станет обязательной для всех. Официально это преподносится как патриотическое воспитание, но по сути подготовка молодежи к мобилизационному резерву. На протяжении нескольких лет кадеты и суворовцы проводили учебно-полевые сборы после 10 класса в течение 10 дней. Такой формат хорошо себя зарекомендовал. Власти таким образом продолжают милитаризировать школьное образование, превращая старшеклассников в будущих солдат. На фоне затяжной войны России против Украины и угроз в сторону стран Балтии и Польши, режим Лукашенко, похоже, готовит резерв живой силы для возможных сценариев Кремля. Мечта алхимиков всех времен сбылась, правда, одна из. Но, тем не менее, ученые ЦЕРН, Европейской организации по ядерным исследованиям, смогли превратить свинец в золото, буквально. На установке Большого андронного коллайдера физики смогли изменить структуру ядер свинца так, чтобы они стали идентичны атомам золота. Это не химический трюк, а ядерная трансмутация на пределе энергии и технологий. Пока только в микроскопических объемах и в лабораторных условиях, но сам факт: из обычного свинца при помощи коллайдера ученые получили золото. Алхимия вышла на уровень квантовой физики. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал, и про кнопочку «Супер спасибо» тоже не забывайте. На этом у меня все. До встречи и хороших вам новостей.